Всем добрый вечер. У меня вечер. Значит, поменял двигатель на Nissan Almera QG18DE на новый. Этот снял. Отмыл его, снимал крышку Чего крышку-то, блин? Блин, уже все забыл. Так, крышку головки снимал. Там все нормально, зазоры все хорошие. Ничего там регулировать не надо. Снял поддон. В поддоне я обнаружил. Что я обнаружил в поддоне? Вот такую вот херню. Как вы думаете, что это? Правильно, это поршень. Причем это поршень получается, откуда мы считаем? От ремней. Первый, второй. Вот он, смотрим. Если кто видит. Вон он отломанный, блестит, красивый. Здесь целый. Но вот этот край поршня обломился. Что там дальше? Черт его знает. Здесь, вот здесь герметик после старого ремонта. Замятый фильтр чуть-чуть. Но это ерунда. Так-то чисто все. Стружки не было, просто обломила поршень. То есть, я думаю, если заменить поршень, в принципе, движок будет работать без стуков. Были стуки. Все, дальнейшее потом расскажу.